Ну, всем привет, ребята! Вы на канале Леха Демин. И мы под предыдущим видео, а это было топ-3 ловушки в Майнкрафте. Мы набрали 3 лайка, как я и просил. Сегодня у нас будет новый выпуск. Давайте-ка наберем 4 лайка, и тогда я выпущу новую серию. Ну что, сегодняшняя серия, сегодняшний наш механизм называется «Чертов камин». Ну, или дымоход, как-то так. Мы такие представляем. Идем такой на сервере. Так, что это такое? Давайте-ка посмотрим. Мы открыли дверь, зашли. Опа-на! А у нас тут золотой блок. Ломаем золотой блок. Ну давайте и доски сломаем. Ну, доску на всякий случай тоже. Давайте, чтобы сработало. Так, ну таблички. Подумаешь, таблички такие. Если вы не смотрели меня, то и вам и не узнать. У нас тут появляется вызыватель выброса, вы никак не можете, киркой. Ну, пока вы будете это выламывать, вас могут убить, и все, и это будет конец. Все, он убежал. Ай-яй-яй-яй. Ну, короче, ребята, вот так вас будут убивать. Эти штуки, так быстро надо убегать, и вы не успеете, вас просто-напросто убьют люди этого. Все, видите, ребята? Вот так. Сейчас, ребята, я переключусь на креативку. Что это была? Какая-то стрёмная штука. Так, где же весь наш механизм? Вон там наш, ребятский механизм. Как же работал наш механизм? А работал он очень-очень просто. Эй! Вот тут, ребята, мы, когда выламывали золотой блок, у нас попадали таблички, а наверху на табличках был гравий, а на самом гравии у нас стоял вызыватель. Все очень просто. Даже если вы добыли... Вот, смотрите, вот вы добыли этот золотой блок. Да, вы молодец. Ну, или я его не добыл. Ну, вы, короче, не добыли золотой блок. Все это обидно, это печально, все. Так вас еще и убили, а у вас такие крутые вещи. Да, ну давайте я сейчас покажу на доске. Просто на доске. Так, мы берем вот тут. Берем вот так. Также теперь берем вот так. Вот так. Ну, так. Ну, теперь у нас тут уже будет стоять гравий. Сейчас возьмем гравий. Ребята, да, вот этой штуки я додумался сам. Я ни у кого не плагиатил. Я не плагиат. Можно поставить любого другого опаснейшего нашего этого чувачка. Ну, вообще, ну, так, смотрите, еще раз давайте проверим. Такой, сломали доску, хопа, и у нас вызыватель, хопчик. Вот так, ребята, работает мой механизм. Давайте-ка наберем 4 лайка, и я выпущу новую серию с механизмами. Спасибо всем за просмотр, подписку и лайки. До новых встреч. Всем пока.